Я хочу сказать, что есть еще и результат. Женщина 60 лет на Кузнецке. Вот у нее сухой кашель в течение суток. На протяжении, внимание, 10 лет. Последние 3 года стал сильнее, особенно ночью. Кардиолог, эндокринолог отправляли друг к другу, прописывали различные лекарства, травы, БАДы. Было, знаете, вот только хуже. А от сильного кашля стало постоянно болеть горло. При приеме фокаидана 1000, значит, тоже профилактическая доза с ноября прошлого года, и уже потом в декабре Саше в день. Постепенно кашель ушел, и уже, знаете, проявления стали более такие редкими 1 раз в неделю.